Дорогие друзья, на сцену запрашиваемся Евгения Батяк с его единиц концертного программного задачаемого. Повади, наша дорогая, ждем за столиком. Евгения Батяк. Ага, да, пока, пока. Сегодня день Европы, а что для вас, какое значение имеет слово Европа вообще, что вы вкладываете? Европа, ну это как часть континента, изначальное значение. В принципе, я думаю, что все украинцы считают себя частью. как-то какими-то границами и хотелось бы, конечно, как-то интегрироваться. Ну вот, а почему вы лично приняли участие, ну, решили праздновать, отметить как-то этот день? Ну, у нас официально пригласили сюда организаторы Кис-Судетскую Академию принять участие. А в принципе, очень неплохой праздник с 2003 -го года. Я стараюсь как частное лицо всегда посещать. Извините, можно вас спросить? Сегодня день Европы, вы об этом знаете? Так, чули, мы приходим сами сюда сегодня. А вот что для вас значит Европа, понятие, как понятие? Комфортное життя, какие-то хорошие европейские ценности, то есть больше культуры, чем, например, в России, в Украине, может, Азия. Я думаю, европейский направление в плане культуры, развития цивилизации, лучше, чем мы имеем сегодня. Извините, можно вас спросить, а вы знаете, что сегодня Дни Европы Знаю. в Украине? А какой смысл вы вкладываете в слово, в понятие Европа для вас лично? Европа – это будущее их. А ваше? А мое уже, так сказать, я уже. Хотя я хочу жить в другой, жизни, в другой жизни, жить, в другом государстве. По... А, вы... а можно вас спросить, а вы знаете, что сегодня Дни Европы отмечают? День Европы? Да. Нет, я немножко занят другими вопросами. А вообще, в общем, что вы вкладываете для себя в понятие Европа? Европа? Да. Как вы это видите? Ну, я представляю себе Европу как цивилизованную страну, скажем. Я не, не считаю, что, что нам надо туда как-то двигаться. Мне кажется, ценности надо европейские поднимать, а сама Европа нам не нужна. Спасибо. А вас можно спросить, что для вас понятие Европа, что вы вкладываете для себя? Европа? Да, да. То же самое, как и Америка, опять, и другие страны. Просто они чуть может более развиты. Я думаю, что у нас тут можно сделать ничем не хуже Европы, даже покруче. Ну, да. А вы знаете, что сегодня отмечают Дни Европы? А мы оттуда идем. А, и. С праздничкой дня Европы. Что вы для себя вкладываете в понятие Европа? Вот как, как вы это ощущаете? Европа, быть европейцем. Надо быть духовно, не территориально в Европе, потому что Украина – это центр Европы. Для этого надо быть духовно выше, духовно грамотнее, духовно любить свою родину, свою Украину, нацию. И это значит быть европейцем. Ніяко я меньше багности, То есть... Єдь, ніс... mm -hmm. В Европе тоже у нас есть чему повчитися, у них тоже багато проблем. Ну, вы, вы так поняли, я вас правильно понял, достоинство самое главное качество, которое вы видите принципы, в группе? Принципы, да, принципы жизни. Ну, вообще, куда вы нас записываете? Единство, достоинство.